Впервые за 20 лет мы проводим альтернативные демократичные выборы, вы заметили, да? Профсоюзный съезд – это событие значимое в жизни и в целом в работе любой организации. Так сложилась ситуация, что Федерации пришлось созвать внеочередной съезд для выборов председателя. На этом этапе необходимо консолидировать силы Федерации в целом, а также ее членских организаций в отстаивании социальных и экономических прав трудящихся. Принять меры в укреплении профсоюзного движения и авторитета профсоюзов в Республике Коми. Все, думаю, со мной согласны в том, чтобы авторитет профсоюзов надо поднимать. Для реализации стоящих перед Федерацией задач мы обязаны быть сильными и солидарными. Возможно ли это? Думаю, возможно. Конечно же, за 9 месяцев работы это слишком малый период для проведения каких-либо кардинальных изменений. Тем не менее, мы с вами проделали работу и немалую. Проанализировав существующий уровень организации деятельности Федерации, ее успехи и недостатки, сопоставив результаты работы ФПРК с требованиями законодательства о профсоюзах, собственного устава, ожиданиями членских организаций Федерации, первичных профсоюзных организаций, рядовых членов профсоюза, мною разработана программа кандидата, которую я намерена реализовать. Цель программы – повышение эффективности деятельности Федерации Республики Коми, профсоюзов Республики Коми по представительству и защите социально-трудовых прав. Немного остановлюсь на том моменте, что Третьим съездом Федерации нами с вами были приняты резолюции и направления деятельности, мы их тоже выполняем. И к этим я добавляю направления для развития дальнейшего профсоюзного движения. Моя программа складывается из двух составляющих. Первое. Задачи, стоящие для Федерации профсоюзов Республики Коми, для дальнейшей жизни и деятельности наших профсоюзов. И вторая – это задачи, стоящие перед председателем, как руководителя территориальной организации профсоюзов Республики Коми. Назову сначала основные задачи Федерации профсоюзов, которые стоят и требуют своего исполнения. Первое. В сфере повышения уровня жизни населения добиваться реализации трехстороннего регионального соглашения по социально-экономическим вопросам между правительством Республики Коми, Федерацией профсоюзов Республики Коми и Союзом промышленников, предпринимателей и работодателей Республики Коми на 2012-2014 годы. Далее. Заключение соглашения о минимальной заработной плате в Республике Коми на 2015-2018 годы и приведение величины минимальной заработной платы на уровень прожиточного минимума по региону с его ежегодной индексацией. С исключением измрод, районных коэффициентов и северных надбавок, компенсационных и стимулирующих выплат. Всем это понятно, что бюджетникам, что производственникам. Сохранение социальных гарантий для работников, проживающих в районах с особыми климатическими условиями. Второе. В сфере трудовых отношений социального партнерства добиваться проведение обучения актива по вопросам подготовки и заключения коллективных договоров. К нам очень много приходит новых людей, и они эту работу не представляют, поэтому таковой ликбез должен проводиться постоянно. Размещение на сайте ФПРК текстов действующих регионального и муниципальных соглашений по социально-экономическим вопросам. Макетов коллективных договоров организаций с краткими комментариями по отдельным пунктам и максимальным количеством приложений к коллективному договору в соответствии с требованиями Трудового кодекса. Вовлечение более широкого круга работодателей в переговорные процессы по заключению территориальных, отраслевых соглашений и коллективных договоров. По созданию профсоюзных организаций на предприятиях всех организационно-правовых форм. Мы знаем, что у нас очень сложная ситуация с созданием первичек в строительной отрасли и в торговле. Организация и проведение отраслевых смотров, конкурсов, коллективных договоров, организаций, состоящих на профобслуживании в членских организациях ФПРК. Добиваться в структуре исполнительной власти регионы, Министерства труда Республики Коми, и в этой должности я вижу Вишневского Юрия Леонидовича. Лучше кандидатуры не найти. Третье.
В сфере повышения эффективности деятельности Совета Федерации и Президиума Совета Федерации добиваться... Вы почти министр уже, Юрий Леонидович. В сфере повышения эффективности деятельности Федерации и Президиума Совета Федерации добиваться внесения предложений по совершенствованию законодательства Российской Федерации в части трудовых отношений, оплаты труда, социальных льгот и гарантий, охраны труда и экологии. Тот проект закона, который правительство Российской Федерации предлагает для рассмотрения о новых условиях труда, профсоюзы России не принимают в таком чтении, поскольку мы не согласны с его положениями. Развитие социального партнерства по взаимодействию с общественными организациями и органами законодательной и исполнительной власти. Четкого определения обязанностей Федерации по отношению к отраслевым профсоюзам. Далее. В сфере координации действий профсоюзных организаций на уровне муниципальных образований добиваться создания Института представителей ФПРК в муниципальных образованиях для участия в работе трехсторонних комиссий и организационной поддержки председателей райкомитетов первичных организаций профсоюзов. Проведение совместных совещаний, круглых столов с членами профсоюзов, сторон муниципальных трехсторонних комиссий по регулированию социально-трудовых отношений. Далее. В сфере образовательного и информационного обеспечения деятельности профсоюзов добиваться создания учебно-методического центра ФПРК в целях обучения профактива, в том числе выездными группами преподавателей и специалистов Федерации, дальнейшего выпуска ежемесячной газеты. Вы знаете, что мы газету выпускаем, и очень, думаю, неплохую. И сайта Федерации, отражающих деятельность ФПРК и ее членских организаций. Повышение уровня информационной работы с использованием новых технологий. Проведение дней профсоюзного работника в муниципальных образованиях. Осуществление перехода на электронный документооборот между членскими организациями ФПРК и первичными профсоюзными организациями и оказание финансовой помощи малочисленным членским организациям для приобретения электронной техники. Далее. В сфере мотивации профсоюзного членства и активизации работы по молодежной политике добиваться создания молодежного совета ФПРК. У нас молодые люди уже выросли, вышли, нового совета еще не образовано, поэтому, я думаю, эту работу мы возобновим. Включение представителей молодежи в составы комиссий, рабочих групп по подготовке и заключению республиканских отраслевых муниципальных соглашений по социально-экономическим вопросам. Добиваться разработки и реализации программы практических действий ФПРК по мотивации профсоюзного членства, в том числе оказание помощи первичкам в подготовке молодежных лидеров, а молодых нам надо лидеров именно готовить, привлечение молодежи к основным направлениям деятельности ФПРК, ну и, естественно, организация проведения осмотров конкурсов первичных организаций по увеличению численности членов профсоюза. Ежегодное проведение республиканских, муниципальных круглых столов председателей первичных профсоюзных организаций, чтобы на них обсуждались новые приемы и методы работы по вовлечению работников в профсоюзы. Использовать санатории, дома отдыха ФНПР, которые есть у нас, для оздоровления членов профсоюза и их семей. Не могу умолчать о проделанной работе по созданию программы «Профсоюзная дисконтная карта». Она готова к выпуску, после съезда будет сразу запущена, разработана, назвали мы ее «Профсоюзная дисконтная карта». Она, значит, по образу и подобию уже работает, была создана в Ухте. Люди подтвердили, члены профсоюза, что она действует и востребована. Ну, по такому же принципу создана и нами такая карта. По ней, значит, можно будет получить скидки на медицинские, оздоровительные услуги, аптечные товары, товары оптики, туристические агентства, парикмахерские салоны, посещение кафе, баров, ресторанов. На сегодняшний день в работе находятся договоры с организациями и партнерами об условиях на мобильную связь, страховых и банковских услугах.
Также ведутся переговоры об организации отдыха и оздоровления членов профсоюзов в санаториях Республики Коми. Республиканский социально-оздоровительный центр Максаковка, кто был, знает, там улучшения и очень значительные. Санаторий Серегова, правда, мы еще не знаем, когда он запустится, так и санаторий за пределами Республики Коми. Отраслевики некоторые ведут работу вот с кировскими санаториями, с южными, мы там же подключаемся. И для Федерации седьмое. В сфере финансового обеспечения деятельности ФПРК добиваться создания собственной структуры по управлению имуществом, поскольку по уставу ФПРК, сам ФПРК не имеет права заниматься коммерческой деятельностью. Далее, добиваться абсолютной прозрачности поступления и расходования средств ФПРК. Представлять отчетность по использованию средств Совету ФПРК и защищать его. Следующая часть – это программа действий для председателя. Согласно уставу ФПРК, председатель осуществляет общее руководство Федерации профсоюзов Республики Коми, как объединение общественных республиканских организаций, представителей отраслевых профсоюзов России на территории республики. Таковых у нас 18. Они же являются нашими членскими организациями. Все они входят в состав Федерации на равноправных условиях. И в нашем уставе прописаны все права и гарантии для членских организаций. Но так уж повелось, что этот устав распространяется на коллегиальные органы ФПРК, на аппарат, ну и частью только на членские организации, поскольку каждая членская организация все-таки работает по своему отраслевому уставу. Иногда возникают некоторые непонимания, несогласия, поэтому я думаю, что какой выход? Это задача для председателя разрешить эту проблему, сесть за стол переговоров с отраслевыми профсоюзами и выработать единые правила игры всего лишь. Второе. Очень часто на заседаниях коллегиальных органов отсутствуют представители отраслевых профсоюзов, находящихся на дальних расстояниях от столицы. И решение принято на таких заседаниях легитимны, так как имеется кворум, но однобоки такие решения, потому что в учет не принимается решение северов. Они могут и дать по телефону соглашение, согласиться с проектами постановлений, могут просто промолчать. Но вы согласитесь со мной, что эти решения все равно однобокие. Председатель должен предложить организациям, дислоцирующимся в городе Воркуте, Инте, Ухте, решить данный вопрос сложный, но он решаемый. Работать или же в онлайн-режиме, техника для этого есть. Или же создать в Сыктывкаре, в Бабушкино 4, ваше представительство. Думаю, что это просто необходимо собраться отраслевикам и это обговорить. Вопрос этот уже давно предлагался. ФПРК на протяжении 20 лет ни разу не была проведена финансово-экономическая экспертиза хозяйственной деятельности. Мы живем в условиях рыночной экономики, а поэтому необходимо председателю провести независимый аудит с целью технико-экономического обоснования хозяйственной деятельности и найти пути эффективного использования профсоюзной недвижимости. Естественно, полученные материалы рассмотреть на Совете ФПРК и отдать в работу постоянной комиссии. Председатель, далее 4-й пункт. Председатель должен строить финансовую деятельность ФПРК, чтобы она была прозрачной. Этот пункт перекликается с задачами ФПРК, это единое целое. А именно представлять отчет о поступлении и расходовании средств и защищать этот отчет на заседании Совета ФПРК. Председатель должен завершить процедуру возвращения профсоюзной гостиницы в управление ФПРК совместно с Советом Федерации. Председатель должен предложить Совету ФПРК проверить эффективность деятельности постоянных комиссий, может быть, предложить какую-то из комиссий упразднить за неактуальностью. Далее, предложить Совету ФПРК создать комиссию по уставной деятельности, у нас грядут некоторые перемены, создать комиссии, функции которых будут направлены на решение проблем населения республики, как-то по ЖКХ, по пенсионной реформе, оплаты труда и охраны труда. Далее, председатель должен обновлять и расширять материально-техническую базу,
Кабинеты, техника, транспорт должны быть открытыми для использования членских организаций, но без злоупотреблений. Я имею в виду субаренды и так далее. Для осуществления этих программ нужна политическая воля председателя, ну, естественно, его творческий подход. Поскольку профсоюзы – это не политическая структура, это общественная организация, которая защищает экономические права членов профсоюза, то только председатель должен наладить эту работу по этому направлению с исполнительной законодательной властью. Они там прошлый раз Связываем председателя за памятку. на основании чего, скажи? Еще раз, по закону должны быть в соответствии с законодательством, ты забываешь это. Вы один предлагаете такое. Почему вы не слышите других Нет делегатов? вопросов. А я что предлагаю? Вот, А сейчас мы сейчас на вечер будем обсуждать. на основании чего вы мне скажите, почему вот там на Я же вам совете объявил, что они не платят аренду год. в условиях договора записано? Есть решение на совете. Они отказались. По четвертому, то, значит, кто принял решение и произвел оценку целесообразности создания какой-либо управляющей организации, кто вынес вердикт о том, что Федерация профсоюзов не имеет права самостоятельно производить вот то, чем сейчас Федерация занимается. То есть вы Кто предлагаете- оценил экономические последствия сегодняшней деятельности в противовес к созданию какой-то там управляющей компании? Вячеслав Владимирович, я, к сожалению, не могу вам ответить на вопрос. Вы предлагаете пункт 4 исключить. Я правильно понимаю? Ну, на сегодняшний день исключить. Все. Список для тайного голосования по выборам председателя Федерации профсоюза Республики Коми были внесены следующие кандидатуры. Вишневский Юрий Леонидович, Лишенкова Людмила Ивановна. Выдано бюллетени для тайного голосования 85. При вскрытии избирательного ящика оказалось бюллетеней 85. Кроме них обнаружено бюллетени неустановленной формы, их нет. Недействительных бюллетеней 3, опять кто-то не проголосовал. При подсчете голосов установлены следующие результаты голосования. Вишневский Юрий Леонидович за 36. Лишенкова Людмила Ивановна за 46. Таким образом, председателем Федерации профсоюза Республики Коми избрана Лишенкова Людмила Ивановна, получившая большинство голосов делегатов, принявших участие во втором туре голосования внеочередного 4-го съезда Федерации профсоюзов Республики Коми.